Кэрри, куда ты так торопишься? Ты опаздываешь с доставкой, да? Кэрри, ты слышала сирену? Кажется, Бобби в беде. Что стряслось, Бобби? Бобби, акулы окружили тебя! Осторожно! Кэрри, Бобби не слышит тебя! Не отвлекайся от дороги, по которой едешь! Кэрри? Карл, Кэрри и Бобби в беде! Кэрри упала с моста и приземлилась на лист кувшинки. И теперь акулы хотят ее съесть! Тебе нужно спасти их и поскорее! Гляди, Карл, Кэрри вон там. О, нет, мост разведут с минуты на минуту, и акул уже ничто не будет сдерживать. Скорее, Карл! Ты знаешь, в какую машину нужно трансформироваться, чтобы спасти ее? Кэрри, смотри, кто здесь. Супер, грузовик, ты совсем забыл об акулах. Будь осторожен. Бобби, супер, грузовик просит тебя отбуксировать Кэрри к берегу. Держись, Кэрри! Тебе нужно спешить, Бобби! Они уже рядом! Нужно работать еще быстрее, Карл! Отличная мысль, Карл! Ты же можешь воспользоваться своим чудесным прибором ST-3000! Скорее, друзья! Вот это да! Супер-грузовик! Сработало! Акулы уплывают обратно! Продолжай! Невероятно! Ты напугал акулы, и они уплыли, супер-грузовик! Молодчина! Спасибо за твою помощь, супер-грузовик. Ты прав, Бобби. Нам стоит обезопасить канал. Замечательная идея, супер-грузовик. Давай воспользуемся сетью. Ха-ха! Веселитесь, друзья!